Огромная благодарность в помощи выпуска этого ролика каналу Kingdom. Hello. Вспоминая эпоху игровых приставок 90-х, звуки не казались чем-то примитивным. Была своя гамма звуковых эффектов, мелодий, и мы не задавались вопросом, как делали это все. Ведь создавались композиции совершенно по другому принципу. Музыкальное сопровождение было весьма нескучным и однотонным. Игры всегда сопровождали динамичность, разнообразие и подогревали интерес к игровому процессу. Оборачиваясь в прошлое, приходишь к выводу о том, что в таких устройствах был свой шарм, своеобразный взгляд на звучание тех лет. Давно задавался вопросом, как создавали музыку тех лет. Я решил разобраться в вопросе 8-битной музыки. Расскажу кратко историю создания именно 8-битной музыки. История исходит с начала 1980-х годов. Далее уточню, на что именно. Всю музыку генерировали 4 бита звука из полных 8 процессора. А где еще 4 бита? Они отдавались на графику. Так как были технические ограничения из-за аппаратных возможностей в написании композиции, приходилось изворачиваться различными способами, чтобы написать интересный трек к игре. И еще имеет официальное название музыкального жанра как чиптюн. На примере можно посмотреть на Dendy. У приставки аппаратная часть составляет из 5 каналов звука. Что это за каналы? Давайте разбираться. Первые 2 канала Square — это квадрат. Он использовался для основной линии повествования, композиции и проигрывания арпеджио в мелодике. Суть такого канала при его модуляции, ступенчатого понижения или повышения тона звука различными способами. Сигнал существенно искажается и может приобретать форму треугольника различной ширины путем как огибающей, так и формирования LFO модуляции. Хочется отметить некие моменты. Когда только появилось 8-битное направление музыки, изначально не создавали модифицированный звук, и он был простым. Как это проверить? Достаточно понять, что в этом отрезке прозвучит. При этом первая волна квадрата по ширине сигнала достаточно широка, и он проигрывается для общего фона и легко поддерживает основу аранжировки, чем и хорош при моделировании основы звука. Важно понимать, так как первый квадрат задает весь тон композиции и ведет более большую часть музыкального сопровождения, если он не модифицируется и остается прежним. Второй квадрат уже более сильно заточен на зауженную ширину пульса звука. Интересный подход дает этому каналу для подачи или усиления основной мелодики или арпеджио. То есть идет параллельно с другими модами и подчеркивает достаточно суть композиции ярче. При усовершенствовании формы квадрата с узким шагом может добавлять возможность приукрасить как звуковой эффект. Достаточно понять на этом примере. Существенное преимущество этой формы волны в том, что он звучит острее и намного громче. За счет этого сделать пищащий лид очень удобно. Для некоторых игровых сцен очень удобно подходит для создания звукового эффекта и имитацию звука мигалок и многое другое. В этом примере покажу уже модифицированный LFO. Но и разнообразие звука получали в синтезаторе тем же способом, что и говорил ранее. Кроме ширины пульса, путем эксперимента достаточно модифицировать звук и задавая волну LFO, тона и питча для корректировки. Также интересный момент имеется. В некоторых композициях разработчики максимально приближались к струнным инструментам и получалось достаточно годно, но и модуляция весьма непростая. Третий канал — треугольник. В основном используется для бас-партий, и сколько встречал в играх тех лет на приставках, он был динамичный в проигрыше и короткими нотами. Очень редко встречались партии в музыкальных треках, когда бас играл достаточно длительный период. Треугольник синтезируется отдельно от квадрата, и модуляция его сильно ограничена. Громкость не регулируется. Волна треугольника является приближенной к синусовой волне. По звучанию мягкая и проигрывается тише. То есть она хорошо проигрывает бас-партию. Иногда можно было услышать, как старались создать звук по типу приближенных к духовым инструментам. Если использовать канал на более высоких октавах с короткими нотами, звучит достаточно интересно.
И четвертый. Шум, или как еще называют нойз-канал. Канал шума отводился строго под ритм секции ударных и шумовые эффекты. Шумовые эффекты по типу создания взрыва или имитации прибрежных волн воды, водопадов или аналогу ветровых звуков, как и вертолетов, выстрелов, самолетов. С помощью все тех же модуляций можно добавить эффект удара электричества и прочее, что может весьма разнообразить работу с вроде бы простым шумом. В приставке он генерируется двух видов: рандомной ступени волны, близкий к белому, и однобитной, с рандомной частотой, более металлический тембр. И грязный саунд делает вполне годно. Интересный момент, когда разработчики создавали какие-либо спецэффекты к игре, старались смотреть, как получается в исходном виде. Есть отдельный канал как DPCM. В него помещали под барабаны и все что угодно из записанных звуков. Иногда в некоторых играх звучал сэмплированный бас и короткие звуки в формате WAV с низкой частотой дискретизации длительностью до 4 секунд. Когда нужны были дополнительные звуки, то разработчик укладывал в игровой картридж дополнительный чип с загруженными звуками и каналами. К 5 дефолтным каналам добавляется еще несколько. Наборы расширения называются мапперами и прошиваются прямо в каждый картридж с игрой. За всю историю разработчиками игр было создано несколько популярных мапперов, так как 5 каналов не хватало для сложных саундтреков. По сути, на борту картриджа программировался дополнительный саундчип, и звуковой выход его подмешивался к звуку стандартной консоли через аудиопин картриджа. Именно так писали музыку раньше. Изначально использовались трекерный редактор, добавляя синтезатор и выбирая форму волны, прописывали ноты. Но и не только музыканту приходилось быть с навыками программиста. Ноты не могли раньше прописывать как сейчас, а именно аккорды свободно прописывать не получится. В современном виде можно увидеть программу FamiTracker. Она сделана в виде классического вертикального скролла с текстовыми нотами и эффектами. Вот так она выглядит. А совсем недавно еще создали программу FamiStudio в виде современной DAW с горизонтальным скроллом, графическими нотами, но функционал жестко привязан к консоли NES. Ноты нужно прописывать в одну октаву, а если нужно проигрывать аккорд, то добавлять второй инструмент и прописывать ту же партию, но на несколько нот выше, ниже, то есть отсутствовала полифония, а сами каналы были одноголосыми и не могли проигрывать аккорды в принципе. Покопавшись в интернете и поискав подходящие плагины VST, я понял, что это не такая уж и сложная задача, но хотелось остановиться на более примитивном инструменте, который может работать как в полифонии, так и в монорежиме. Так как я работаю исключительно в FL Studio и другие музыкальные редакторы не использовал никогда, но постараюсь приблизиться к тем условиям, которые были изначально в те времена. После окончательного выбора взял плагины такие как NES VST и Yum VST. Вот так выглядит NES VST. Какие есть плюсы у плагина? У него включен как DPCM модуль и загрузки собственных 4 сэмпла, режим проигрывания нот как моно и полифонии, также выбор формулы звука как квадрат, треугольник и noise. А теперь следующий плагин Yum VST, уже улучшенной модификацией LFO. В плагине можно сразу добавить как шум, так и звук треугольника. Хороший плюс подчеркивается тем, что разнообразие арпеджио мелодикой и регулировкой скорости работы, что не вызовет сложности для корректировки скорости. Преимущество дополняет тем, что можно смешивать треугольные формы для своеобразного стиля звука, поэтому приблизимся к условиям, которые были тогда для наглядности. Заранее подготовил проект, где уже все настроено. Выставил темп 128 ударов в минуту. Так выглядит настройка плагинов NES VST и ноты в паттернах. Здесь видно, что не используется полифония. А теперь посмотрим на плагин Yum VST. Здесь есть где разгуляться с модуляцией звука. Не станем на этом останавливаться и просто посмотрим, как прописаны ноты. Ничего особенного тут нету, только все разделено в разных партиях. Осталось только увидеть канал треугольника. Здесь очень даже примитивно и просто. А бит, как во всех композициях, очень типичный, но работать будет на канале Noise из-за лучшей слышимости по громкости. Оставлю проекты для скачивания, если будет интересно и можно будет ознакомиться самостоятельно. А вот и конец ролика. Приятного прослушивания.